10 часов 11 я предлагаю начать, если вы не Во-первых, я хочу с первых слов поблагодарить всех, кто нашел время посетить этот семинар. И это означает, что все, кто пришел, это люди неравнодушные к делу охраны природы, к созданию заповедных объектов и к проблеме развития сети заповедных территорий в Киевской области. Семинар называется «Сучастный стан территории Продозабиевного фонда Киевщина. это перспективы его развития». В основе будет лежать короткая информация о том, что удалось сделать в рамках проекта, который мы выполняем. Но это на, самом деле не самая главная задача семинара. На мой взгляд, самая главная задача семинара – собрать тех людей, которые были причастны или причастны сейчас к созданию и поддержанию, управлению заповедных объектов, чтобы как-то постимулировать скоординированные действия, чтобы достичь еще больших и лучших результатов, а проблемы, к сожалению, есть, и они требуют именно такой координации. Я позволю себе сказать аккуратненькое вступительное слово, касающееся общих проблем заповедного дела в Украине. И коротко о самом проекте. После вступления будет более детальная презентация, освещающая различные аспекты проблем и различные так сказать, результаты, полученные в рамках этого проекта. Заповедное время переживает не самое лучшее, хотя, наверное, и не самое худшее время. Мы знаем периоды, когда заповедники массово, так сказать, закрывались, уничтожались. Это было и в период Никиты Сергеевича Хрящева, и до того. Но, тем не менее, количество объектов растет. В Украине порядка 7 тысяч, сейчас даже больше заповедных объектов разного ранга. Силы, которые задействованы на их создание и управление, к сожалению, невелики. И учитывая, что мы все еще находимся в стадии переходного, переходной стадии такой в плане экономики, да, вроде как от развитого социализма, не только развитому феодализму, не только капитализму, непонятно, так сказать, есть специфические проблемы. Какие эти проблемы? Первая проблема, на мой взгляд, это отсутствие э -э полноценной информации по многим объектам. Очень часто эта информация устаревшая. Объекты создавались когда-нибудь в 60-х, 70-х годах. В лучшем случае, что по ним это а коротенькая какая-нибудь записочка. И современное состояние объектов нередко неизвестно. Поэтому приходится встречать иногда в некоторых публикациях такие характеристики объекта, как территория произрастанная ценных растений, в частности чистоте. Понятно, что это уже не современный уровень. Значительное количество информации, даже существующей, оно тяжело актуализируемо. Что я имею в виду? Там даже, где есть публикации по э, заповедным объектам на уровне областей, это всего лишь публикации. Их обычно немного, они расходятся по рукам, стоят на полочках и, так сказать, массового доступа к такой информации, к сожалению, нет. То есть сказать, что у нас есть мощные базы, есть, так сказать, мощные веб-сайты, к которым есть доступ различных людей, студентов, скажем, и так далее, это было бы неправда. И, к сожалению, до этого еще очень далеко. Хотя есть определенные позитивные развития. Немало объектов, созданных в разный период разными специалистами, откровенно говоря, сейчас вызывают даже некоторые вопросы, а почему они вообще создавались, да? Потому что разные люди, разные подходы, разная информация. Иногда ты проезжаешь, ты не понимаешь, зачем вообще тут создан заповедник. Но понятно, что отменять их никто не будет. Заповедные объекты страдают от захвата. Причем если раньше эти захваты, какие-то использования несанкционированной территории были такими достаточно, скажем, робкими и скромными, да, то сейчас это происходит уже с использованием юристов на хорошей, так сказать, юридической основе, и с этим бороться очень, так сказать, бывает непросто. Объекты природно заповедного фонда достаточно неравномерно охватывают различные типы угодий. В частности, степные экосистемы, которых на Украине, хотя территория Украины порядка 40% это степная зона, да. И в степи осталось там всего 2-3%, так вот представленность степных объектов очень слабо, на мой взгляд. Есть концептуальные проблемы, допустим, лесные заказники, они сегодня будут говорить, но проблема заключается в том, что с одной стороны, скажем, мы заповедаем какие-то прекрасные лесные массивы, но как только они переходят там в спелое состояние, сосна, допустим, да, доходит до такого возраста, когда их нужно рубить, лесники их рубят, и очень часто вот он есть заказник, и вот его нет. Исходя из многих проблем, в том числе и перечисленных мною, ну, и учитывая, что в Киевской области процент заповедности один из самых низких, мы попытались способствовать решению части задач и давно уже... Налаживали сотрудничество с Киевским областным управлением. На каком-то этапе это было очень хорошее сотрудничество. Потом все течет, все меняется, люди уходят, появляются новые команды, все приходится делать по новой. Сейчас вроде опять у нас выстраивается линия сотрудничества. И мы надеемся, что результаты проекта будут востребованы также областным управлением и помогут им в их работе. Идея проекта была простой. Первое – это собрать всю существующую информацию об объектах природного заповедного фонда Киевской области, которая распорошена по различным публикациям, лежит где-то в папках, так сказать. Никаких пока публикаций по Киевской области такой вот сегодня нет. Хотя такой информации не Собрать информацию о всех перспективных объектах что такие науковые оборудования готовились многими специалистами. Вот Татьяна Леонидовна, один из корифеев, который приложил большие усилия к этому. И они тоже лежат да, где-то где -то в папках. Мы собрали эту информацию. Мы посетили значительную часть объектов природно-заповедного фонда Киевской области. Хотя каждый такой выезд, за него можно посмотреть 5, 6, до 7 объектов. Это так, 250, 450 километров дороги. И тут ты ничего не сделаешь. То есть это достаточно, так сказать, трудоемкая работа. Мы создали веб-сайт, готовим публикацию, об этом сейчас расскажут. Но одна из идей проекта была все-таки, во-первых, Попытаться объединить наши общие усилия, а во-вторых, привлечь к этому молодежь. И по выступающим вы сегодня увидите, я в это число вхожу, это в основном будет молодежь. То есть есть хороший молодой коллектив, который озабочен вопросами заповедного дела в Киевской области. Я надеюсь, что это очень хорошая перспектива. Поэтому я хочу пожелать нам всем успехов в этом семинаре и хочу настроить всех на некий практический лад. Давайте попытаемся, особенно в обсуждении, прийти к каким-то, скажем, может быть, результатам, каким-то идеям, каким-то планам, которые позволили бы нам достойно развить природно-заповедный фонд Киевской области, чтобы он был не меньше, чем, скажем, в других областях, где-нибудь там, в я не знаю, Закарпать. Закарпатье. У нас для этого все есть и природа, несмотря на то, что мы столичная область, и масса специалистов, и уже базовая информация. Слово я передаю заступнику главы Национального туристического центра, Василику Алексею. И выступление его будет называться ⁇ Презентация ⁇ Результаты выполнения проекта ⁇ Последняя просьба всех выступающих убедительно – помнить, что есть другие выступающие, придерживаться регламента. В противном случае...